значит, сентябрь. Уже сентябрь, но солнце блещет, а воздух нов и свеж, и чист, и на ветру дрожат, трепещет еще совсем зеленый лист. Свежа сентябрьская погода, и зноя летнего не жаль. У голубого небосвода такая светлая печаль. И звезды светят ночью ясной, с высот, с небес, издалека опять нам лгут, что жизнь прекрасна, а смерть спасительно легка. Херсонес. Я помню белый камень Херсонеса, ласкает вечность бирюзовых волн. Передо мной возник он изваянием, поднявшим мрамор греческих колонн. О, времени чудесный чародей остановил мгновение предо мною, и перед изумленную душою он повернул в часах движение стрел. Когда-то здесь, в сандалиях ступая, вдоль улиц шла гречанка молодая, все локоны собрав со смуглых плеч, легко несла в руках кувшин с водою, и, очарованная древнюю сестрою, ищу ее ноги прекрасный след. Здесь узость улиц камень заковал всей тяжестью и древностью своею, и перед белым мрамором немея я меряю квадрат их и овал. И я, едва ступив на эту землю, дрожу всей дрожью юных нежных лет. О, тени древние, великие видения явились и ушли за вечностью во след. Вера! Русский тройка. Ах ты, тройка удалая, звонкий голос бубенца, прыгну к другу молодая с невысокого крыльца. Мы стрела и вольный ветер, потому что наяву отпустил на небе месяц золотую тетиву. Мчится тройка, словно птица, сердце бьется сердцу в такт, и таинственный кружится над землею зодиак. Там на небе звезды ходят столь невиданной красы, и ключом лучом заводят новогодние часы. А одна, сверкнув над нами, заглянула мне в лицо, разукрасила огнями дом родимый и крыльцо. Почему, скажи, мой милый, я в угоду декабрю с нежностью такой и силой тройку русскую люблю?